Шестая часть подготовки ВАЗ-2106 к продаже. После сварки мы принялись обезжиривать кузов, покрыли все ремонтные места эпоксидным грунтом из баллона для того, чтобы защитить их от дальнейшей коррозии и подготовить автомобиль к полноценной грунтовке. После того, как грунт из баллончика высох, мы его перемотовали абразивной губкой P800, перетерли все неремонтные места эксцентриковой машинкой, обезжирили и заклеили кузов для дальнейшей покраски.